Евангелие от Иоанна, 14 глава, 8 по 14 стихи. С 8 стиха по 14 стихи. Евангелие от Иоанна 14, 8 стиха по 14. Я считаю. Филипп сказал ему: Господи, покажи нам Отца, и довольно для нас. Иисус сказал ему: сколько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп? Видевший меня, видел Отца. Как же ты говоришь: покажи нам Отца? Разве ты не веришь, что я в Отце, и Отец во мне? Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. 10 стиха. Разве ты не веришь, что я в Отце, и Отец во мне? Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, Он творит дела. Верьте мне, что я в Отце, и Отец во мне. А если не так, то верьте мне по самим делам. Истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и Он сотворит, и больше этих сотворит, потому что я к Отцу моему иду. И если чего попросите у Отца во имя мое, то сделаю, да прославится Отец вас в Сыне. Если чего попросите во имя мое, я то сделаю. Я проповедую вам сегодня на теме «Поверь Иисусу». Очень просто. Просто поверь Иисусу. Ты говоришь: если бы я не верил Иисусу, я бы не пришел сюда. Есть разница между поверить Иисусу и поверить в Иисуса. Вы верите в Иисуса как такового, но я хочу, чтобы вы верили по-другому. Чтобы ваша вера была крепче, чтобы вы просто верили в Иисуса таким же образом, как Он хочет, чтобы вы верили в Него. Аминь. Now, можно быть верующим. Внимательно слушайте. Между прочим, сегодня водная часть проповеди. Аминь. Сегодня только такая будет у нас спокойная проповедь. Завтра я буду по-настоящему проповедовать. Сегодня так. Но завтра приходите в 3 часа, да? Или как сказать? Завтра, вот тогда вы будете слушать проповедь. У меня есть слово для вас завтра. Но сегодня поверьте в Иисуса. Поверьте Иисусу. Можно быть с Иисусом и не знать Иисуса. Я уже говорил об этом здесь. Я еще раз говорю. Можно получить что-то от Него и не знать Его. Кто-то может тебе послать посылку с Америки, и ты получишь посылку. Ты знаешь, что это не послал Николай Андреевич. А видел ли ты его когда-нибудь? Я никогда его не видел, но он любит меня. Я уже переписывал с ним 20 лет. Но мы еще не виделись. Ты его не знаешь. Можно быть спасенным Иисусом, но не знать Иисуса. Это трагедия нашего времени. Можно декларировать, что мы верим в Иисуса. Что я спасен Иисусом. Можно проповедовать Иисуса и не знать Иисуса. Это поколение верующих сегодняшнего времени. Это самое мороженое верующие. Сладкое верующие. Веря в Бога, потому что Он дает что-то им. Веря в Бога, потому что сладко с Богом. Вот почему я их называю мороженое верующие. Потому что сладко в церкви. Потому что хорошо с Богом. Вот почему они верят в Бога. Ты можешь получить исцеление от Бога, но не знать Бога. Ты можешь получить спасение от Иисуса, но не знать Иисуса. И это даже случилось не только сегодня. Это случилось не только вчера. Это происходит сегодня, но до нас это было даже во времена Иисуса. Представляете себе историю, которую мы читали здесь, 14 стиха, 8 стиха. Филипп жил с Иисусом. Он ходил с Иисусом, разговаривал с Иисусом. Задавал ему живые вопросы. Представляете себе, жил, кушал с Иисусом. Ходил с ним. Многие из вас, вы ждете то время, или вы сожалеете, что жалко, что я не жил во времена Иисуса в Палестине. Я тоже когда-то так говорил. Я думал, как это было бы чудесно. Но дело в том, что Иисус, который тогда жил,
ni boleriano, чем Иисус, который с тобой сейчас. Но беда в том, что тогда люди, даже которые были с ним, не видели его точно таким же образом, как ты его не видишь сейчас. Тот, который его увидел тогда, увидишь его сейчас. Реальность заключается в том, что Иисус воскрес из мертвых, поэтому мы празднуем Пасху. Если он воскрес, значит он жив. Он говорит, я не покину вас, я не оставлю вас. Ты видишь его, что он тебя не покинул или нет? Я каждый день вижу Иисуса рядом с собой. Не видение, не сон. Я вижу его, потому что он сказал, что он там. Духовными моими глазами. Алло, девушка, оставьте брошюру, пока слушайте проповедь. Вы возьмите, поэтому мы даем вам бесплатно. Домой вы посмотрите. Вы слушаете меня? Ты имеешь право идти и ходить с Иисусом сегодня, как Филипп ходил с ним тогда. Ты можешь иметь Иисуса, ты можешь видеть Иисуса и иметь такое же отношение с ним, как ты имели с ним, если только ты захочешь. Если ты только поверишь в то, что он говорит в своем слове. Вы знаете, цель нашей христианской жизни, это не только жить хорошей жизнью, это познать его. Апостол Павел говорит, я считаю все за ссором. Филиппийцам 3 глава. Он говорит, я был фарисеем, но я оставил мое положение. Я был богатым, я был доктором юридических наук. Я считаю все за ссором, чтобы познать его. Он уже спасен. Он уже получил спасение. Он видел Иисуса в видении на пути в Дамаск. И после спасения, после того, как он уже получил спасение, познал Иисуса, он уже принял Иисуса. Именно после того он говорит, чтобы познать его. Значит, что-то есть. Верить в Иисуса и познать Иисуса — это разные вещи. Он уже познал, он уже спасен. Он уже принял Иисуса. И говорит, что теперь моя жизненная задача — это познать его. Но я считаю все за ссором, чтобы познать его и силу его воскресения. Цель нашей жизни, мы с вами должны быть, чтобы я познал его, этого мужа галилеянина. Этого мужа из Назарета. Иисус, который творит чудеса. Иисус, который жил тогда, еще живет сейчас. Иисус, который, говорят, живет во мне и со мной. Могу ли я его познать или невозможно? Но Бог говорит, можно. Давайте посмотрим этот стих еще раз. От Иоанна, с 8 стиха. Я буду продолжать возвращаться к этому. Особенно если мы отмечаем Пасха. Я буду продолжать возвращаться к этому тему опознания Иисуса, пока каждый из нас не будем ходить с Иисусом, будем чувствовать его, будем разговаривать с ним. Не только пастор должен познать Иисуса, не только Павел. Каждый из нас, наша высшая почесть, это познать его. Возможно, чтобы познать Иисуса. Здесь написано, Филипп сказал ему, Господи, покажи нам Отца, и довольно для нас. Человек, который жил с Иисусом 3 года. Такой вопрос, это издевательство над Иисусом, над его учением. Покажи нам Отца. Вот такие же мы с вами сегодня. Покажи нам не то. Пускай будет чудеса, или пускай будет видение, покажи мне видение или пророчество, вот тогда я увижу Иисуса. Я или поверю. Он говорит, покажи нам Отца. И мы поверим. Покажи нам Отца, и довольно для нас. Иисус сказал ему, сколько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп. Сколько времени я с вами, и вы не знаете, видевший меня, видел Отца. Как же ты говоришь, покажи нам Отца. Смотрите сюда. Когда Иисус здесь жил на земле, нельзя было видеть Отца. Отец был на небе, так? Физически. Но Дух его был здесь, Иисусом. Дух его полностью был в Иисусе. Написано от Иоанна 1 глава 18 стих. 1 Иоанна. Иоанна 1 глава 18 стих. Что Бога никто никогда не видел. Но что Сын его, сущий в недре Отца, явил его. Алло. Иисус пришел, чтобы явить Отца. Он пришел
чтобы показывать, демонстрировать Отца. Это значит, если ты, поэтому Иисус говорит, видевший меня, видел Отца. Если ты видишь Иисуса, хотя ты не видишь Отца, вот такого, вот Отец, борода, и так далее. Ты только Иисуса видишь. Иисус говорит, если ты меня видишь, ты видел Отца. Потому что я в Отце. Как это Отец, он в Отце, и Отец в нем. Когда мы только его видим. Потому что Отец был с ним, но Отец в Духе был. Таким же образом, поэтому Иисус сказал, как это ты столько со мной, и ты меня не знаешь. Иисус говорит, если ты не увидел через меня, сквозь меня Отца, если ты его не увидел, значит, ты и меня не видел. И меня не знаешь. О, что ты говоришь? О чем ты говоришь? Ты меня не знаешь. Он не сказал, Иисус не сказал, Филипп, ты не знаешь Отца. Нет, он говорит, ты меня вообще не знаешь. Потому что я в нем. Ты должен меня видеть сквозь него. Сначала видеть его. Вот точно таким же образом, слушайте сюда. Иисус жив сегодня, его дух здесь. И он с тобой. Когда ты покаялся, что ты делал? Ты принял Иисуса, правда? Кто из вас принял Иисуса в своем сердце? Алло, опустите ваши руки. Это глупо для нас, принявшие Иисуса, и не видеть Иисуса постоянно в нас и возле нас. Поэтому во всех Писаниях написано, то ты во Христе, то ты в нем, что, и тебя в нем. Потому что ты должен быть себя уже видеть в Иисусе. Точно как Иисус, он явил Отца, мы сегодня здесь, чтобы явить Иисуса, потому что он в нас. Вы слушаете, да? Иисус в нас, и мы должны явить Иисуса миру. Это значит, мы должны его видеть с нами. Он есть Дух. Видишь ли ты Иисуса с тобой? Видишь ли ты, что ты не одинокий в жизни? Одна женщина подошла ко мне, мама умерла. Я осталась только с ребенком. Конечно, Бог, конечно, я верю в Бога, конечно, но хотелось бы выйти замуж, потому что одна осталась. Маленькое мышление. Хорошо выйти замуж, но ты никогда не была одна после того, как ты покаялась. Жалко, Иисусу печально, Иисусу жалко, что он с тобой ложится спать, он с тобой выходит, и ты его не видишь. Хочешь, не хочешь, это реальность, которую ты не можешь отрицать. Он с тобой, точно таким же образом, как Иисус жил, Отец был с ним все время. Поэтому он сказал, видевший меня, видел Отца. Он был в Духе. Когда ты читаешь Библию, ты должен видеть Иисуса и Отца. И он говорит, Филипп, сколько времени я с вами? Братья и сестры, и ты меня не знаешь. Сколько времени я с вами? Алло, сколько времени Иисус с тобой? Сколько времени ты спасен? Если ты спасен 2 года, значит 2 года Иисус ходил. Он ходил на рынок с тобой. Приходил домой с тобой. Он приготовил кушать с тобой. Он, за эти все 2 года, все, чем ты занимался, Иисус был с тобой, он рядом ходил. Просто не говорил, он просто так ходил. Потому что он Дух. Если Бог откроет твои духовные глаза, ты бы увидел Духа Святого. И Духа Иисуса. Если твои глаза открыли. Знаете, что у нас есть духовные глаза, правда? Но даже несмотря на то, что твои духовные глаза не... Почему Бог не откроет тебе духовные глаза? Никогда. Потому что если Он откроет твои духовные глаза, чтобы начинать видеть Иисуса физически, значит, ты уже не верующий. Потому что написано, что, праведный верой жить будет. Мы не ходим видимым Божьим. Это уже время прошло. Мы сегодня должны ходить именно невидимым. Вот. То, что ты должен знать, что Он рядом, потому что Он уже сказал. Поэтому ты верующий. Поэтому я проповедую сегодня на тему «Поверь Иисусу». Если Иисус сказал, что я в Отце и Отец во мне, значит, что оно так. Он не может лгать, он не лжец. Он ожидал, чтобы люди видели сквозь него Отца. Точно таким же образом, сколько я с вами. Если ты уже пришел к Иисусу, Он с тобой. Открой, пытайся, попробуй открыть духовные глаза, своими духовными глазами. Потому что мы должны жить невидимыми.
Мы больше не живем видимо. Это прошло, это в Ветхом Завете. Мы сейчас живем праведно, должен жить только верою. Поэтому верою, духовными глазами, представь себе Иисуса возле тобой. Однажды Бог мне сказал, смотри вниз. Я говорю, что там? Я смотрел там. Я говорю, я ничего не вижу. Он говорит, нет, ты что-то видишь. Я говорю, что я вижу? Он говорит, ты видишь свой тень. Я говорю, да, действительно, тень моя есть. Вот ты знаешь, что твоя тень всегда с тобой. А ты не всегда видишь эту тень. Но включи свет, ты увидишь его. Таким же образом, как твоя тень не покидает тебя никогда, таким же образом Иисус с тобой. Ты только он ждет, чтобы ты общался с ним. Вот, закрой свои глаза иногда. Представь себе Иисуса, обними его иногда, целуй его иногда, обнимай его, возлюби его иногда, общайся с ним, укрепляйся его присутствием, его силой. Он здесь все равно. Он все равно здесь, все равно. Обними его, люби его. Используй твоими духовными глазами. Не будь маленьким, не будь старомодным, не будь, прошлым человеком. Будь настоящим, будь праведником. Праведный верующий будет. Вот вид Иисуса в собой. Это то, что меня укрепляет в жизни. Это то, что мне дает силу. Когда катаклипсы мира и обстоятельства мира поднимаются, я стараюсь сосредоточить внимание на Иисуса, который со мной и не покинет меня, не оставит меня. Когда мне хочется плакать, я обнимаю его. И я ложу мою голову на его плечи. Я ему плачу в груди. Я не плачу человеку. Я держу его с собой. Я хожу с ним. Поэтому апостолы сказали, что им двигаемся, им существуем. Потому что они ходили своими духовными глазами, использовали. Они держали Духа Иисуса с собой. Они общались с ним. Они любили его. Они получили подкрепление в нем. И таким же образом, как Иисус ходил, и люди только видели плоть Иисуса. О, Иисус. И не видели Отца. А он хотел, чтобы они видели Отца. Он пришел, чтобы явить Отца. Если бы он не явил Отца, значит не получилась его миссия. Его миссия явить Отца. Точно таким же образом, если ты принял Иисуса, ты не живешь Иисусом, ты просто какими-то обрядами живешь, какими-то, действиями в окружающей, но Иисуса игнорируешь. Твоя миссия не получается. Конечный сил не получается, не достается. Не достигается. Если ты делаешь все остальное, я играю в церкви, или я пою в церкви, или я проповедую. Есть слишком много проповедников, которые не знают Иисуса. Они просто не представляют его. Они живут только потому, что идеи, хорошие идеи. Вот почему люди устают быть христианином. Вот почему люди попадают в депрессию после того, как они уже стали христианами. Вот почему им надоело жить праведной жизнью. Это ерунда. Когда ты знаешь, что он во мне, мне уже не надо усилия, чтобы жить. Жизнь, которой я живу сейчас, это он живет его жизнь через меня. Он дает мне силу жить. Амин? Очень глубокая смысл. Я не знаю, как. Очень глубокая, но это самое, что нам надо. Это самый центр. Это самый ядро того, что нам надо знать, как христиане. Познать Иисуса. Поверь в Иисуса. В чем? Почему я говорю именно поверь в Иисуса? Здесь написано, 9 стих. Иисус сказал ему, сколько времени я с вами? И ты не знаешь меня, Филипп. Видевший меня, видел Отца. Как же ты говоришь, покажи нам Отца? Разве ты не веришь? Именно это слово. Разве ты не веришь, что я в Отце и Отец во мне? Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, он творит дела. Иисус ходил, и он видел Отца с собой постоянно. Он видел себя в Отце. Вот. Именно таким же образом, как Иисус видел себя в Отце, как он видел, что Отец с ним, он с Отцом, именно таким же образом, это он пришел, чтобы учить нас. Он начал лучше пример. Образец. Именно таким же образом, мы призваны. Отец был на небе, но его дух был с Иисусом. Иисус жил,
и знал, что я в Отце, Отец со мной и так далее. Именно таким же образом, как Иисус на небе, мы должны представить себе и знать, что его Дух тоже самый с нами сейчас, так как Дух Отца был с ним, когда Он был здесь. Именно так как Он ходил тогда с Отцом, и знал это. А окружающие не знали, может быть, но Он это знал. Он ходил с Отцом. И говорит, что дела, которые я творю, не я делаю. Вот Он со мной, вы не видите его, а это Он же делает. Вот именно таким же образом нам надо сегодня ходить с Иисусом. Поэтому Он говорит, что дела, которые я делаю, вы сделаете тоже. Потому что не я буду делать. Он говорит, верьте в меня. Когда я буду верить, что вот Он со мной, вот Он во мне, тогда я могу позволить Ему производить те дела, которые Он производит здесь, через меня только. Я Ему позволяю это дело. Вот Он со мной. Он делает дела. Я не знаю, как вы. Короче, посмотрите еще раз 10 стих. Внимательно будем смотреть это 10 стих. Разве ты не веришь, что я в Отце, и Отец во мне? То есть, это значит, что я внутри Отца, или можно сказать, что Иисус во мне, и Он со мной. Иначе говоря. Отец во мне, и со мной. Так? Слова, которые говорю я вам, говорю не от себя. Если Отец во мне, значит, Он говорит через меня. Не от себя говорю. Потому что Отец во мне. Таким же образом Иисус в тебе сегодня. Так? Слова, которые ты будешь говорить, ты можешь позволить Иисусу, который в тебе говорит его слова через тебя. А дай твой дух ему. И то, что ты делаешь, не ты делаешь, а Иисус, который живет в тебе. Так? Таким же образом, не только слова, допустим, праведную жизнь, жить святую жизнь, не тяжело сам. Но Иисус во мне, Он победил, Он жил святую жизнь без проблем. Он уже имеет опыт в этом направлении. Он уже знает, как это делать. Вот Иисус, который во мне живет во мне. Через меня живет. Так, говорю не от себя. Отец, слова, которые я говорю вам, говорю не от себя. Отец, пребывающий во мне, Он творит дела. Точно таким же образом, дела, которые Иисус творит, оказывается, что не Иисус делает чудеса. Последняя фраза 10 стиха. Иисус не делал ни одного чуда. Ни одного чуда. Но Бог мог это делать через него, потому что Бог был с ним. И Он это знал. Откройте, пожалуйста, Деяния апостолов 10:38. Быстренько. 10:38. Деяния апостолов. 10:38. Деяния апостолов. Как Бог Духом Святым и силою помазал Иисуса из Назарета, так? И Он ходил, благотворая и исцеляя всех, обладаемых дьяволом, потому что Бог был с ним. Потому что Бог был с ним, это уже тайна, которая потом нам открылась. Но Иисус всегда это знал. И благодаря тому, что Иисус всегда знал, что Бог с ним, Он мог сказать и ожидать, чтобы Бог, который с ним, сделал это. Вот таким же образом можно это написать, 38 стих. Как Бог Духом Святым и силою помазал Сандея из Нигерии. Или тебя, можно твое имя тоже там поставить. То же самое. Верующий ты, правда? Да. Значит, можно так написать, что как Бог Духом Святым и силою помазал Наташу из Киева. И она ходила, благотворая. Хорошо, что я хожу благотворая, но я сам не могу это делать, если бы Бог не знал. Ходил, благотворая и исцеляя всех, обладаемых дьяволом, потому что Бог был. Сегодня мы скажем, потому что Иисус в нем. Или был с ним. Или с ним. Иисус, который физически одесную Отца, Он здесь духом. Я не покину вас, я не оставлю вас. Написано, что они шли, проповедуя слово при содействии Иисуса, и Он ходил с ними, подтверждая слово чудесами и знамениями. Он ходил с ними.
Знаешь ли ты, что Иисус ходит с тобой? Но, аминь, это хорошо. Но возьмите сейчас и возьмите свои духовные глаза и представьте, что Он с вами. Вот что я хочу достичь. Точно так как Иисус тогда тоже ходил, люди не видели Иисуса, не видели Отца, только Иисуса видели. Но Отец был с ним. Это его тайна. Когда Он говорил, Он знал, что Отец с ним и в нем. Через слова Отца Он говорил. Когда ему надо делать чудеса и знамения, и благотворит, и исцеляет больных, он видит Отца рядом с ним. И он позволяет, он говорит, Отец, сначала он глядит на Отец, я исцеляю этого человека во имя Иисуса. Точно таким же образом ожидает, чтобы мы делали сегодня. Потому что Иисус, Отца никто никогда не видел, но Иисус явил его. Таким же образом сегодня мир не видит Иисуса, но мы должны явить его. А как мы можем явить его? Мы можем явить его только тогда, когда мы будем тоже осознать то, что Иисус осознал. Иисус осознал, что Отец был с ним. Мы должны осознать сегодня, что Иисус с нами. И не только осознать это, но твоими духовными глазами ты должен видеть его, общаться с ним каждый день. Когда ты молишься, не просто молись, два часа или один час. И даже не видишь, что Иисус с тобой рядом. Кому ты молишься? Или что Отец рядом с тобой. Кому-то ты просто воздух. Или кому-то просто, может, попадет или попадет. Трата времени слишком много, поэтому только 10% молитвы отвечается. Иисус знал, что Он со мной. Он говорит, только вы со мной, вы меня не знаете. Разве вы не знаете, что Он во мне, я с Ним? Он со мной. И слова, которые я даже говорю вам, это Он говорит. Это Его слова я говорю вам. Дела, которые я делаю, это Он делает. На улице видит себя, что ты не один ты с Иисусом. Потому что так оно и есть. Но начни конструктов использовать твои духовные глаза, конеста. Он говорит, что поверите, или как он сказал, как Иисус там говорит, поверите ли вы мне или нет? Он сказал Филиппу, разве ты не веришь? Иисус хочет, чтобы мы верили. То, что он говорит. Чтобы мы верили в Него. А поэтому он говорит, что именно верующие во мне, дела, которые я делаю, Он сотворит. Но прежде чем ты мог сотворить дела, которые Он сотворит, ты должен верить в Него, что Он с тобой, таким же образом, как Он верит в Отца. Когда ты будешь верить в Него, что Он с тобой, чтобы делать это дела, тогда тебе не тяжело уже молиться за рака, и за больных, за кого, потому что ты будешь знать, что Он делает в тебе и через тебя. Галатам 2:20, быстренько. Галатам 2:20. Если ты устал, или когда ты устаешь, закрой свои глаза физические. Начни открывать твои глаза духовные. И смотри на него и говори, Иисус, я вижу тебя сейчас. Я осознаю твое присутствие. И благодарю тебя за это. Во время поклонения, почему я говорю, чтобы больше поклонения было? Чтобы вы могли привести людей к тому состоянию, когда они увидят Его, познают Его. И когда мы прославляем Бога, мы играем хорошую музыку, быструю, ты прыгаешь, не чтобы люди смотрели, как хорошо ты танцуешь. Но ты видишь Его перед тобой. Ты видишь, что Он здесь. Вот Он мой сын. Я раб ничтожный перед Ним. Я маленький ребенок перед Ним. Вот Он сам передо мной. Я вижу тебя, я даю тебе славу. Я танцую перед тобой, Господь. Не просто это делать сумбурно так. Как планы какие-то колхозные выполняете. Пятилетки. Очередной. 20 стих. Павел знал Иисуса. Он осознал эту истину, о которой мы говорим. И уже не я живу, он пишет, но живет во мне Христос. Он это осознал. Он ставит себя сейчас на втором плане. Слушайте меня. Пора ты начнешь больше осознавать Иисуса возле себя, чем ты самого себя осознаешь. Пора тебе начинать себя ставить на второе место и Его на первом месте. Если ты живешь, тогда тебе будет тяжело жить. Но если Он живет, тебе, через тебя живет Он. Не ты. Ты только живешь Его жизнью.
Тогда будет легко жить. Если это ты строишь церковь, тогда давление церкви, строение церкви на тебя. Но если это он строит, Господь, ты строишь. Ты строишь свою церковь, Господи, строй свою церковь. Через меня только. Через меня строй церковь. Я благодарю тебя, используй меня, Господь. Но ты строй, Господь. На твоя церковь, Господь. Тогда тебе будет легко очень. Если это ты живешь, тогда это все проблемы, с которыми ты встречаешься, это твои проблемы. Но если это твоя фирма, это не твоя фирма, Боже. Ты уже дал фирму Господу или бизнес Богу. Но Господь, это твое дело. Я твой менеджер только. Ты директор тут. Строй свой бизнес, Господь. Господь, только подскажи мне, я буду выполнять заказы и приказы. Вот что говорится. То же самое в твоей жизни. Если это ты живешь, тогда тяжело и тяжело 10 раз. Но если каждый день ты будешь говорить, Иисус, я живу сегодня. Я отступаю на второй план. Ты живешь. Вот что говорится здесь. 2 глава, Галатам 20 стих. И уже не я живу. Вот то, что он осознал. Вы должны это практиковать у себя каждый день. Вы слышите меня? Именно практиковать. Я до сих пор практикую это у себя. Надо практиковать это, пока это не станет обычай у тебя. За один день не хватит. Уже не я живу, но живет во мне Христос. Продолжай и научись видеть Христа, который живет в тебе. А что ныне живу во плоти я, то живу верою Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. Поэтому уже не я живу, но Христос живет. Я живу во плоти, но уже верую, что во Христа Иисуса, что Христос Иисус живет во мне. Или через меня. Откройте обратно от Иоанна 14 глава. Не закрывайте вообще, потому что мы будем там туда возвращаться постоянно. 12 стих. Или с 11 стиха. Верьте мне, что я в Отце, и Отец во мне. А если не так, то верьте мне по самим делам. Потому что Отец во мне, он производит это дело. Вы видите его дела, тогда верьте это дело. Видите, он говорит, что Отец во мне, я в нем, и он во мне. Тогда, но посмотрите, пожалуйста, 19 стих. Вернее, 20 стих. 20 стих. Вы увидите параллель этого стиха. В тот день, сейчас, который мы живем, когда он вознесется, в тот день узнаете вы, что я в Отце моем, и вы во мне, и я в вас. Ты должен это знать. Ходи с этим сознанием. Я в нем, это значит, он со мной. Он во мне, значит, он внутри меня. Тот день вы будете знать. Сколько из вас это знает? Сознание знаем. Но ты должен ходить с этим. Жить с этим. Видеть его. Не просто вдруг сознание, как теория иногда вспоминать. Жить с Иисусом. Люби его. Обнимай его. Целуй его, как это Мария, блудница, которая целовал руки и ноги Иисуса. Обмывал Иисуса волосами. Просто общайся с ним. Он с тобой. Развивай личное отношение с ним. Общайся с Иисусом постоянно. Это так здорово, это так вдохновляюще. Так хорошо, так приятно. Тогда вы можете довериться ему очень быстро, что он сделает дела через вас. Потому что он в вас, Иисус, нужно это делать, проблему решить. Я вижу тебе, иди, Господь, делай это во имя Иисуса. Ты просто знаешь, потому что ты видишь его. Вера получается простая вещь. Ты просто видишь, вот он спасен сделал. 12 стих. Истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и он сотворит, и больше этих сотворит. Потому что я к Отцу моему иду. Но слушайте, он говорит, когда я здесь, я творил дела, потому что Отец со мной. Он во мне, я в нем. И он говорит, дела, которые творю, посмотрите, написано, 10 стих, последняя фраза. Он творит дела. Отец во мне, я в нем, он творит дела. И говорит, теперь я иду к Отцу. Как Отец был там,
я бил здесь, но я видел, что его друг со мной, и он творит дела здесь. Теперь я иду к отцу, я буду там, а вы будете здесь. Вы будете ходить здесь, имейте сознание, которое я имел. Что будучи там, что отец со мной, что он творит дела, я тоже буду там сейчас. Вы сейчас видите меня с вами, как я видел отца с собой, что он творит дела. Видите, поэтому, именно и поэтому, вы будете сотворите си дела и больше. Потому что я иду к отцу. Так как отец был там, я знал, что он со мной его друг творил, потому что он говорит, я не покину вас, я не оставлю вас. Вам нужно всегда жить по вере. Иисус жил по вере, потому что он не видел отца физически тоже, когда он жил здесь на земле. Вам тоже придется жить с этой верой, зная, что я, потому что я буду равно с вами. Я иду к отцу физически, но в духе я буду с вами. И поэтому вы сотворите. А когда он творил, он говорит, отец творит дела. Когда вы сможете сказать, как и я, что Иисус творит дела. Потому что он будет с вами. Вы можете просто его видеть. И видеть, что его рука, как тень, с вашей рукой возлагается на бане. Вы можете просто стоять на молитве и видеть, что Иисус здесь. И отец здесь. И представить духовными глазами, говорить, что Иисус сделай то. Аминь. 13 стих. И если чего попросите у отца во имя мое, то сделай. Да прославится отец всеми. Если чего попросите во имя мое, я то сделаю. Кто сделает? Я то сделаю. Потому что я с вами. Просто спроси у отца во имя мое, я буду с вами, чтобы сделать. Потрясающе, правда? Вид Иисуса с тобой. Он в тебе. Напишите 3 вещи, в 3 вещах, которые ты должен каждый день видеть Иисуса. Каждый день ты должен Иисуса видеть самим собой, в себе и с тобой. Согласно Евангелию от Иоанна 14:20, который сказал, тот день узнаете, что вы в Отце моем, и вы, что я в Отце моем, и вы во мне, и я в вас. Каждый день ты должен пытаться видеть Иисуса в себе, с тобой. Рядом с тобой. Он держит тебя за правую руку. От Матфея 20:19 он говорит, что я буду с вами до кончины века. Неужели он лжец? Нет, поверь Иисусу, что он лжец. Неужели он обманывает? Нет, поверь Иисусу, что он не обманывает. Если он говорит, что я буду с вами до кончины века, вот он со мной. Я люблю тебя, Иисус. Ты здесь. Потому что он жив, я могу жить. Потому что он жив, я могу смотреть на завтра с вдохновением. Потому что он жив, я не расстроюсь. Потому что он жив, я могу жить. Вот он со мной. Каждый день ты должен видеть Иисуса с тобой. В себе. Представь себе это сейчас. Это так легко. Вот как ты видишь свой тень. Как ты видишь своего соседа, но духовными глазами. Постарайся представить Иисуса. Вот он с собой. Ты в его руках. Ты его дитя. Духовными глазами. Просто представь себе. И обнимай его. Люби его. Такая реальность. Это тебя поможет в жизни. Даже если ты что-то делаешь физически, не забудь в духовном мире держать Иисуса возле себя. Поможет тебе. Видите, как он тебе отдает? Это хлопот по плечу. Второе, где ты должен видеть Иисуса каждый день. Ты должен Иисуса видеть в его слове каждый день. Потому что написано от Иоанна 1 глава, 14 стих. То он был, что Бога, слово стало плотью. Это Иисус. Это слово, написано, что слово было у Бога, и слово было с Богом, так? Слово было с Богом. И слово стало плотью. Что такое плоть? Это можно сказать, что слово стало Иисуса. Слово стало плотью. Слово превратило в человека. Представляете? Слово было слово, да? И превратило в человека Иисуса. Вот Иисус начал ходить и проповедовать. Таким, потому что ты можешь видеть Иисуса в слове. Ты должен видеть Иисуса в слове.
Поэтому я люблю читать Евангелие. Когда я читаю Евангелие, я не считаю, как будто Иисус говорит израильтянам или палестинянам. Я вижу, что Он говорит мне. Вот Он возле меня. Вот то, что Он говорит мне прямо сейчас. Вот Он учит меня. Потому что слово стало плотью. Ты должен видеть Иисуса, не просто какой-то кусочки, слова или какие-то, черновили или как-то. Чернила. Не просто чернила видеть на бумаге. Слово стало плотью. Вид Иисуса в слове. Любое место я могу открыть Библию и видеть слова Иисуса. Я вижу, вот Он здесь. Он говорит, это мне. Я слушаю Его голос. Слово стало плотью. Иисус есть Слово. Он не просто говорит, как будто тогда, как когда-то. Он мне говорит, вот сейчас что. Потому что Он со мной сейчас. Каждый день ты должен видеть Иисуса с тобою, тебе. Ты должен видеть Иисуса где? В Слове. Практикуй это. Развивай твое воображение, твои духовные глаза. Практикуй присутствие Иисуса. И третье, ты должен Иисуса видеть другого верующего. Третье, ты должен постоянно видеть Иисуса в другого. Если мы начнем увидеть Иисуса в других, у нас будет мало проблем с другими. Потому что написано, Евреям, Откровение 3:20, что кто стучит, все стою у двери и стучу, то открой, войду к ним и буду вещать. Иисус в вас, если вы открыли ваше сердце Иисусу. Он в нем, Он в ней. Ты говоришь, что, она такая ужасная, я не знаю. Она вообще не похожа на верующая. Это ее душа, понимаешь? Это ее плоть. Но в ее духе живет Иисус. Тем более ты должен терпеть ее. Ты говоришь, что, я просто не могу, я прямо не могу, все, такой ужас тошнит прямо, когда я его не могу переносить. Алло, слушай. Ты задумывался, почему такие люди есть в церкви, которые ты не можешь перенести? Потому что Бог поставил их в церкви, чтобы тебя обрезать. Чтобы тебя изменить. Ты думаешь, что ты не нуждаешься в изменении? Еще как. То, что ты не можешь принести кого-то, значит, что ты еще нуждаешься еще в какое изменение. Если Иисус переносит его, то что ты вообще? Вот почему Бог дает им тебя, чтобы ты мог перенести им. Пока, когда ты станешь как Иисус, вот тогда ты начнешь перенести. Тогда ты поймешь, что с тобой что-то случилось хорошее. Вид Иисуса в других. Когда Он ругает или он поступает плохо, не видит его как этого плохого негодяевого мужа. Вид Иисуса, хорошего, прекрасного Иисуса в этом негодяевом муже. Негодном муже. В этом негодной женой, в этой негодной жене, вид прекрасного Иисуса, улыбающегося тебе. Он говорит, сколько я с вами, и вы меня не знаете. Вот столько времени люди проходят с ним и его не видят. Давайте закроем наши глаза и преклоним нашу голову. Представь себе Иисуса. И молись. Не просто молись на воздух. Опять очередная молитва. Я с вами. Сие я с вами до кончины века. Открой твои духовные глаза. Мы будем жить не видением, не видимым, а невидимым написано. So верующий жить будет. Невидимым. Вот ты не можешь физически видеть Иисуса, но Он здесь. Посмотри на Него. И просто обожай Его. Он царь. Он великий царь. Он красивый, симпатичный Спаситель. Он не старый, но бородатый и усталый мужчина. Он красивый, хороший человек. Не обязательно видеть какой-то рисунок, но он просто видит Дух Иисуса с тобой. Дух Иисуса с тобой прямо сейчас. Открой твои глаза, представь тебе Иисуса. Не какое-то лицо или какая-то черта лица, не обязательно, но вид. Так как ты видишь вот тень, твоя тень с тобой. Видишь тень Иисуса с тобой, что Он здесь, Он Дух. Ты не можешь видеть нос или глаза или что-то, но ты увидишь Его присутствие. Он здесь. Я благодарю Тебя, что Ты здесь. Ты не увидишь икон, ты увидишь Иисуса. Слава Тебе.
Потому что он все равно с вами. Я с вами, говорит. Я не оставлю вас. Но почему тогда я его не вижу? Да? Поверь в него. Верь в тому, что он говорит, что он с тобой. Ты ходишь в нем. Он ходит с тобой. Осознай его, ощути его присутствие. Он чудный. Он любящий. Обними его. Он говорит, я держу тебя за правую руку. Ты любящий у него сын. Пускай Иисус станет реальностью. Молись ему, скажи ему, как ты любишь его. Общайся с ним. Расскажи Иисусу, что тебя беспокоит. Вы посмотрите ему в глаза прямо сейчас. Иисус, я рассказываю тебе. Он понимает. Он понимает. Он понимает вас. Он видит вашу ситуацию. Вот он, любящий Спаситель. Вот он. Слава тебе. Чудный Бог. Чудный Бог. Можете прикоснуться к нему. Обнять его. Просто положи твою голову ему на грудь. И говори, Иисус, ты мой Спаситель. Спасибо, что ты есть. Верую. Правильно будешь жить. Если ты очень спросишь что-то, вот ему, скажи ему сейчас. Проси у него вот прямо сейчас. Хочешь поплакать, плачь ему вот прямо сейчас. Общайся с ним. Развивай это общение каждый день с ним. Расслабься и поговори с ним. Общайся с чудным Спасителем. Дух Божий, сделай это дело. Ты пришел, чтобы явить Иисуса. Я прошу тебя, яви Иисуса. Яви Иисуса каждому из нас. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, благодари Иисуса сейчас. Просто Иисуса благодари. Thank you, Lord. Thank you, Lord.